Друзья, всем привет! Сегодня у нас тема мой дровяной камин. И сегодня я подробно расскажу, как это устроено, как это работает и как вообще, собственно, это все происходит. Устраивайтесь поудобней, наливайте чаек. Всем удачного просмотра. Так, друзья, мой дровяной камин. Значит, это я уже рассказывал, делал на него, не помню, делал, у меня на канале есть или нет. Но, скажем, вот так он выглядит. И это не совсем камин, это каминная вставка. То есть изначально был камин, ну, во многих американских домах они сделаны для того, чтобы можно было отапливаться углем. То есть изначально этот камин так и топился. То есть этой вставки не было, которую я установил. И непосредственно вот в этой нише, то есть это большой такой камин, топилось это все углем. Почему я знаю, что углем? То есть я когда устанавливал дымоход, пришлось шиберную заслонку спиливать. Ну и посыпалась такая, скажем, ну, жужелка, которая бывает именно от угля. То есть если бы дровами топили, там бы полетел бы пепел такой вот, а полетел именно шлак. То есть его топили углем. Значит, я все это хозяйство выкинул. Значит, у камина был не из нержавейки, по-моему, 6-дюймовая выхлопная гибкая труба. Вот, я ее засунул через верх, ну, то есть с крыши. Ну и, собственно, там это все разделку сделал. Ну и установили камин. В принципе, с установкой никаких проблем не было. Все достаточно легко ставится. По весу он как бы тяжеленький, но не очень. То есть в кантовку идет достаточно легко. Вот. Ну, давайте сейчас покажу поближе, как это все устроено. Значит, сейчас камин у нас топился 2 суток. И сегодня днем я в него не подкидывал дрова. Но еще камин не остыл. То есть внутри находятся кирпичи шамотные. Они нагреваются. Вот, есть температурный датчик реле, который автоматически включается либо выключается. Но когда камин нагревается, запускается, там внутри стоят 2 турбинки, и воздух, получается, вокруг, снизу забирается и выходит вот отсюда, с этого места, сверху. И выдувает этот теплый воздух вовнутрь в помещение. Ну, либо наоборот он выдувает. Нет, он все-таки здесь забирает воздух, а отсюда выдувает, да. Вот отсюда идет сверху. То есть по кругу камина идет как бы такая воздушная рубашка. За счет этого идет съем тепла. Но так как камин не супер большой и кирпича не супер много, в момент, когда топятся дрова, горят, достаточно тепло. Как потухают дрова и значит, остается уголь, температурка начинает падать. Значит, после протопки, когда я его забиваю, запускаю полный, значит, он топится, и где-то в районе 4-5 часов я в него ничего не подкидываю. Потом начинаю, ну, от 2 до 5 деревьях подкидывать на старые угли, и таким образом поддерживать его постоянно в горячем состоянии. То есть вот таким образом это работает. Значит, разжигаю, я распаливаю костерчик вот такими шишками. Такое ведерко у меня есть для пепла. Сейчас мы с вами будем чистить его и будем запускать. Сейчас посмотрим, у нас остыл уголь или нет. Ну, сейчас пошарудим, посмотрим. Да, явно такого красного угля уже нет. Ну, есть еще полностью не остыл. Кое-что есть красненькое. Но ничего, сейчас будем чистить. Ну, вот они, головешки есть, видно. То есть не догоревшие. В любом случае сейчас буду его вычищать. Значит, чистить его надо, если при активном использовании, чистка произвожу раз в 3 суток. Ну вот это вот количество вот этой золы, это за 2 суток получилось. С учетом того, что я сегодня днем не подкидывал. Надо чистить.
потому что нижний ряд кирпичей, когда столько много золы, перестает, как бы скажем, работать. Вот этот пепел является изолятором, не дает нижним кирпичам нагреваться. Поэтому желательно, ну вообще в идеале, конечно, каждый день чистить. Ну, естественно, это делать очень сложно, поэтому чищу его раз в 2 либо в 3 дня. Вот, значит, по поводу этого я вам показал. Значит, по поводу температур. Каким образом у нас происходит теплообмен по дому и насколько эта вся система эффективна. Значит, да, действительно в этой комнате, когда работает камин, прилично теплее, чем в других комнатах. Но система отопления у нас работает автоматически. Сейчас пойдем к датчику, покажу, как это все работает. И это просто такое, скажем, ну, обман. То есть, да, действительно в комнате градусов на 5-6 теплее. Но на самом деле воздух распределяется по дому. Это тепло забирается отсюда. То есть из этой комнаты. Вот сейчас покажу. Значит, у нас вот этот коридор идет. Сейчас включу свет. Вот основная дырка в этой части дома, в которую засасывается воздух. Надо, кстати, фильтр поменять, уже грязный. Вот, основной вход воздуха из помещения происходит здесь. То есть достаточно на небольшом расстоянии от камина все это находится. То есть вот на этом коротком расстоянии, то есть вот до этой дырки происходит теплообмен. Ну и обратно в дом этот же воздух поступает через нижние дырки. Значит, ну и вот система нашего управления. Сейчас я ее подсвечу. Значит, что я делаю, когда у нас работает камин? Сейчас в доме, видите, температура 74 градуса. У нас забита на 71. Значит, можно включить вентилятор авто, но когда я пользуюсь камином, я включаю он. То есть он постоянно включен, вентилятор. Тем самым, значит, система у нас сейчас стоит Heat авто. Значит, это отопление теплового насоса. Значит, как только температурка будет в районе датчика ниже 71, автоматически подключится система кондиционера. То есть он будет подогревать. Вот. Хватает этого камина на весь дом или нет? То есть, ну, это сложно сказать, потому что эта система постоянно включена. И пока непонятно. Не совсем понятно, вытягивает ли камин дом и при каких потенциалах температур, то есть при какой разнице температур его достаточно полностью для отопления дома. Ну, в любом случае, это как бы вещь такая вспомогательная, но для нашего климата как бы актуальность его в том, что у нас зимой ночные температуры бывают достаточно низкие, к нулю подходят, но дневные температуры всегда теплые. То есть, ну, в таком режиме, что активно топим вечером и ночью подкидываем. И днем, в принципе, можно его не топить. И оставлять систему для отработки уже на электричестве. То есть, ну, вот так вот, в принципе, все устроено. Вот. Что еще? По аксессуарам к котлу, к камину. Значит, вот такие вот у меня есть такой наборчик. Ну, в принципе, я этим набором практически ничем не пользуюсь. Вот, единственное, вот этот пикер. И, наверное, и все из всего набора. Вот, потому что с длинными ручками, как показала практика, совсем неудобно пользоваться. Вот, для чистки камина я приобрел... Сейчас покажу. Кстати, не вижу, куда делась. Вот. Вот такую коротенькую лопатку с короткой ручкой. Значит, ей чистить гораздо удобнее. Ну и где-то бывает необходимо, ну, в основном тут с губы смести пыль с этой и с вот этой вот. Вот такая коротенькая щетка с коротенькой ручкой. Короче говоря, вот это вот главный инвентарь для чистки. Удобнее всего получается работать вот такими
короткими, а не вот такими красивыми модными штуками. Вот, корзинка для дров. Ну, как вы поняли, телега стоит под навесом. Телегу я загружаю дня на 3-4, хватает ее. Ну, тоже зависит от температуры и от желания интенсивности отопления. Вот, шишки, в принципе, сейчас надо заготовить. Шишек насыпалось. Ну, как бы я их сильно не заготавливаю, шишки. Но, короче, сейчас зима впереди. Надо подсобрать. Там у меня мешка 3-4 насыпалось таких крупных. Буду собирать. Ну и вот специальная ведерко, то есть дно у него для золы достаточно высоко находится. Вот оно, юбка, по вот это место идет дно. Для того, чтобы, ну, как бы дно не нагревалось, оно как бы находится выше пола, выше уровня пола, чтобы, ну, я не знаю, не обжечься, чтобы это ведро как бы, ну, так вот видно будет, что у него дно очень высоко. Короче, специальное зольное ведро, которое не наносит вред паркету. Ну и когда уголь еще не до конца остывший, в принципе, его можно тоже оставлять с закрытой крышкой, и оно тепленькое, как дополнительный теплоноситель работает. Вот. Ну, в принципе, друзья, наверное, всю систему, схему этого я вам рассказал. Вот. По поводу, конечно, эффективности тут можно долго дискутировать, вопрос спорный. Ну, все-таки достаточно эффективно, потому что я, скажем так, по электрическим счетам вижу. То есть в те месяца, когда я отапливаюсь, в прошлом году в январе я топился, в феврале я уезжал, у меня не было. Значит, январский счет был очень-очень маленький. То есть, ну, в январе мы там реально топились. В феврале меня не было, счет был в 2 раза больше электрический. А в марте уже топиться не надо было, было уже тепло. Ну, вот у нас, короче говоря, где-то 2,5 месяца отопительного сезона. То есть конец декабря, январь, февраль. Ну, короче, вот так это все работает. В общем, друзья, всем, кому понравился видос, ставим пальцы вверх. Буду рад, если кому-то эта информация была полезна или интересна. Всем пока и до новых встреч.